Максик караулит рыбку. Максик, дочка, я караулю рыбку, такую вкусную. Там рыбка. Я ее жду. Да. Вкуснее рыбка. И мне не дадут ее сырую. Мне надо жареную есть. Хоть мне и не полезна она. Максик, рыбку ждет. Я тебя чуть-чуть угощу только. Тебе вредно же рыбку. Да, и вредно жареную. Ну, такие максики, пушистые киски. Мася ждет рыбку. Такой сладкий котик, такой ласковый. Чего? Ждет, не дождется. Кися моя. Кисенька ждет рыбку. Чего? Кися. Что там страшное в окне? Там машины злые. Злые машины, которые пугают Макса. Мою кисю машины пугают. А такая кися сладкая ждет рыбу. Да. Караули рыбку, правильно. А то вдруг она убежит. Ну-ка там, на месте она, все нормально. На месте. На месте рыбка. Да, Максик. Вроде на месте. Все нормально, да? Да, все нормально. Не убежит? Не убежит рыбка? Нормально все, да? Не убежит рыбка от Максика, нет? Ой, Максик, не убежит. Хороший мальчик. Максик красавец. Да. Котик. Котик мой. Мой котик. Мой какой котик. Максик, котик мой. Ласковый котик. Ой, мой хороший, Максик. Арина, что ты там чувакаешь и пищишь?